В этом ролике мы покажем, как заменить модуль 3G в ноутбуке HP модели ProBook 6465B. Переворачиваем ноутбук, снимаем аккумуляторную батарею, снимаем заднюю крышку, отключаем антенны от модуля. Откручиваем болты, фиксирующие модуль. И снимаем его. После замены новый модуль устанавливаем в ноутбук. Фиксируем его болтами. Подключаем антенны к модулю. Устанавливаем заднюю крышку и аккумуляторную батарею. На этом замена завершена. Если вам понравилось наше видео, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.